Швейцарские прогулки. Выпуск 9. Предпринимательство и налогообложение. Город Базель. А сегодня наша прогулка состоится в швейцарском городе Базель, где мы по вашим просьбам поговорим на тему налогообложения швейцарских индивидуальных предпринимателей, а точнее о налоге на доходы этой группы налогоплательщиков. Разберемся, в чем особенности этого вида налога, как он насчитывается и как можно сэкономить налог, использовав некоторые знания на эту тему. Поехали! Привет, друзья! Ну вот мы с вами и приехали в город Базель. Прогуляемся по его знаменитым улочкам, поговорим о предпринимательстве в Швейцарии и заглянем в гости к одному из местных предпринимателей. В Швейцарии предпринимателей много, и сегодня мы познакомимся с одним из них. Он русскоговорящий. Думаю, вам будет очень интересно. Город Базель со своим населением 178 тысяч человек является третьим по величине в Швейцарии. Основная особенность этого города – его географическое расположение. Дело в том, что город является сердцем этого уникального трехнационального региона, который называют углом трех стран. Дело в том, что Базель прямо граничит с соседями Францией и Германией. Аэропорт Базеля под названием Базель-Мюлуз-Фрайбург, также его называют Евроаэропортом, это французско-швейцарский аэропорт, расположенный рядом с франко-швейцарской границей, но все же находящийся уже на французской территории, принимает прилетающих в него пассажиров сразу же в обе страны. При прохождении паспортного контроля можно выбрать, куда в дальнейшем вы держите путь – в Швейцарию или Францию, и затем следовать соответствующему выходу. Это единственный в мире аэропорт, который управляется в совместной юрисдикции двух стран одновременно. А еще Базель считается культурной столицей страны. По количеству всевозможных мероприятий, выставок и обилию музеев Базель – безусловный швейцарский лидер. Базель всегда выделялся собственными традициями, проведением одного из самых известных в стране карнавалов и современным подходом к космополитичности жителей. Сейчас мы с вами приехали в дегустационный центр Ереванс, который находится здесь, в Базеле. Привет, Игорь. Привет, добро пожаловать в Ереванс. Мы как фирма уже существуем 2 года. Мы импортируем в Швейцарию только армянские топовые вина. Где мы сейчас с тобой сидим, это наш центр, дегустационный центр в Базеле, где мы раз в месяц организуем концерты, дегустации, и здесь проходят и выставки картин швейцарских художников. И мы делаем, естественно, в других городах тоже на выезд дегустации. Расскажи нам, пожалуйста, об этих армянских винах. Это уникальные вина, и их уникальность состоит в том, что они из автохтонных сортов винограда, армянских, и генетический возраст у большинства виноградов превышает 6 тысяч лет. И это доказано и археологическими находками, и лабораторными анализами, как были сделаны после этих находок. Швейцарии их очень полюбили. Швейцарцы очень ценят, высоко оценивают этот продукт и понимают, что это абсолютно продукт из другого климатического региона. То есть виноград растет, начиная от 1000 метров над уровнем моря до 1600.
Уже стало нормальным явлением, что эти вина получают на интернациональных винных конкурсах лучшие места, медали и призы. Мы очень гордимся этим результатом. А что за чудесный напиток мы сейчас держим в руках? Мы сейчас с тобой пьем гранатовое вино. Это полусладкое вино, semi-sweet. Оно очень хорошо подходит для аперитива, как десертное вино. А если делать шашлык, то еще к шашлыку, как мясо гриль, тоже хорошо подходит, потому что кислинка хорошо сочетается с мясом гриль. Это 100% натуральный продукт, здесь нет никаких добавленных сахара или такого. Тут только естественный сахар граната, 5%. Пить только в холодном виде. Ибо очень было приятно с тобой познакомиться и узнать о винах. Тебе спасибо, что ты нас посетила. И, надеюсь, тебе было интересно узнать об армянских винах. Я приглашаю всех на наши будущие дегустации. Следите в соцсетях за рекламой, в каких городах и какие даты будут проходить наши дегустации. Спасибо еще раз. А пока мы пили вино, Микаэль мне много рассказывал о виноделии в Армении, о истории развития вина в этой стране и о его уникальности. Чувствуется его искренне невероятно глубокие познания и вложенная в это дело душа. Уважаемые друзья, вы можете в любой момент сделать заказ в онлайн-магазине Еревайнса. Сайт erevines.com и иные контакты дегустационного центра указаны в описании под этим видео. Если для ваших сотрудников или друзей вы хотели бы заказать индивидуальную дегустацию, то можете обратиться в компанию Еревайнс, которая с удовольствием организует такое выездное мероприятие. Вкусом этого чудесного гранатового вина я была очень удивлена и восхищена необыкновенностью, легкостью и натуральностью. Чувствуется, что вино сделано с любовью и насыщено свежим настоящим гранатом с добавлением маленьких кусочков этого фрукта. Ни с чем не сравнимый вкус от компании Воскивас. Дегустационный центр Еревайнс, который мы посетили, является официальным эксклюзивным представителем компании Воскивас по всей Швейцарии. Говоря в Швейцарии о понятии индивидуального предпринимателя с точки зрения налогообложения, стоит воспринимать что-то среднее между подоходным налогом физических лиц и налогом на прибыль юридических лиц. Точнее говоря, за базу подсчета подоходного налога индивидуального предпринимателя берется расчет НДФЛ. Для этого смотрите выпуск номер 7. Но с возможностью вычета расходов на ведение предпринимательской деятельности, подобных тех, которые предусмотрены для расчета налога на прибыль предприятий. Об этом я говорила в 8 выпуске. Еще раз напомню, что для расчета налога речь идет о том, что из выручки предпринимательской деятельности можно вычесть производственные затраты, амортизацию основных активов, аккумуляцию фондов на непредвиденные процессы, а также сумму налогооблагаемой выручки можно сократить, вычитая из нее убытки прежних 7 лет, если ваша предпринимательская деятельность была убыточной в прошлые годы. Доход физических лиц от непредпринимательской деятельности, например, заработная плата, и доход от предпринимательской деятельности считаются сообща. Не забывайте, что также и доход супругов с точки зрения подоходного налога рассматривается совместно. Получаются иногда очень даже интересные налоговые случаи, которые снижают налоговую массу даже трудоустроенного супруга. Предлагаю рассмотреть один из таких примеров. В первый год предпринимательская деятельность принесла убыток в размере 70 тысяч швейцарских франков. При этом этот же налогоплательщик или его супруг был трудоустроен и получил от своего работодателя зарплату суммой 30 тысяч швейцарских франков. При таком раскладе из дохода вычитаем убыток предпринимательской деятельности. Итог первого налогового года получается отрицательный.
Поэтому совсем ничего в налоговую службу оплачивать будет не нужно. Во второй год мы также учитываем убыток первого года, ведь убыток от предпринимательской деятельности можно вычитать из дохода в течение целых 7 лет. В итоге и во второй год налогооблагаемого дохода совсем нет. Налог также составляет 0. Таким образом, в зависимости от ситуации, предпринимательская деятельность может очень сильно уменьшать вашу налоговую массу. Эти эффективно примененные знания и правильно заполненная налоговая декларация дают возможность очень неплохо оптимизировать и минимизировать ваши налоги. Это были основы регулирования налога на доходы индивидуальных предпринимателей в Швейцарии. За налоговой консультацией обращайтесь в Help Me in Switzerland. На этом мы заканчиваем серию выпусков о налогообложении в Швейцарии под названием «Экономим налоги». Пишите ваши комментарии, ставьте лайки и подписывайтесь на мой YouTube канал. Помните, от вашей инициативы будет зависеть, насколько часто мы будем здесь с вами встречаться и какую тему будем обсуждать. Для индивидуальных консультаций и сотрудничества пишите в Директ. Иные контакты, электронную почту, WhatsApp, Viber вы найдете на сайте, который указан под этим видео. Ну вот, на сегодня все. До новых встреч, друзья! В следующем выпуске празднуем вместе первый юбилей. Подведем итоги, ответим на ваши вопросы и обсудим планы на будущее. Будем применять новые форматы общения. Это и многое другое в следующем видео. Обязательно следите за новыми выпусками. Будет очень интересно.